Доброго всем дня, дорогие друзья, зрители, подписчики, все люди, живущие на этом шарике. Земляне, человеки, шлю вам большой привет. Там справа от меня, вдали, находится Сухуми. Виден Кавказский хребет уже. Неотчетливо, но виден. Погода сегодня пасмурная. Здесь вот лучший друг любого путника, странника и туриста — костер. Там мой скраб нехитрый. Скраб, извиняюсь за тавтологию. Скарб. Конечно же, скарб. Это прекрасная Абхазия. Вот это вот пицунская сосна, огромная, с такими вот большими шишками гигантскими, которая, кстати, занесена в Красную книгу. Я вот здесь немножечко прибрался на своем биваке. Там я гамак растягивал, отдыхал. Рано сегодня утром пришел. Выходной день сегодня взял себе. А это вот дары природы, которые я взял здесь, вернее, которыми меня угостила наша земля. Вот в этих вот заброшенных садах когда-то здесь кипела жизнь, жили люди, а теперь здесь не так многолюдно. Но жизнь продолжается, несмотря ни на что, а люди, которые вкладывали свое добро и душу, возможно, их уже многих нет, но плоды их жизни и следы их жизни я вам показываю. Это вот прекрасная фейхоа, это хурма призамечательная. Нашел здесь даже вот гранат, лавровый лист. Это дары нашей матери земли и тех поколений, которые здесь жили. И неважно, кто это были. Люди, греки, украинцы, русские, белорусы, армяне, абхазы, грузины — это не важно. Главное, что эти люди вкладывали часть своей души в эту землю. И вот я теперь этими дарами воспользовался. И вам прекрасную эту картинку показываю. А это вот море прекрасное, черное. Сегодня сюда к берегу, прямо вот здесь вот рядышком подходили 4 дельфина ко мне. Проплывали, ну, буквально в пару метрах от береговой линии. Очень красиво было за этим наблюдать. Путешествуйте, друзья. Смотрите на этот мир с береговой линии. Смотрите на этот мир возле костра. Смотрите на этот мир с гор. И снутри себя смотрите на этот мир. Радуйтесь, наслаждайтесь жизнью. Чувствуйте полноту этой жизни с каждым дыханием, с каждым днем, с каждой секундой, с каждой минутой. Это канал «Ты можешь». Вот эти вот виды я вам показываю. Костер, пицунская сосна, красивейшая. Заброшенные сады с дарами. Вот эти дары в очередной раз. Всем любви, хорошего настроения. Будьте здоровы, счастливы. До скорых встреч. Пока.